Здравствуйте, с вами Александр Инковский на канале Черноморской телерадиокомпании или в эфире телекомпании «Социальная Краина». Вы смотрите нашу программу «Единая страна. на Краина. берди В нашей студии Сергей Деченко, глава Бюро комплексного анализа и прогнозов. Здравствуйте, Сергей. Здравствуйте. Сегодня мы с вами вот о чем поговорим. Поговорим, знаете, начнем нетрадиционно для экономики, но для Украины, по-моему, вполне традиционно, когда на экономику оказывают влияние высказывания первых лиц государств. Вчера было большое интервью нашего президента Петра Порошенко первому национальному каналу. И вот во время беседы Петр Алексеевич рассказал об успехе его команды в энергетической сфере. Да, вот я предлагаю посмотреть, а потом продолжим обсуждение. Всі очікували, що в грудні місяці Україна припинить існування, бо на сьогоднішній день ми залишимося без газу, без нафти, без грошей, без валюти. Нам нав'язували 5, 7, 8 мільярдів кубів газу, яка би вимила наші золотовалютні резерви по ціні 385 доларів за кубометр. І газ завжди був корупційною е складовою будь-якої влади. До чого ми прийшли сьогодні? Ми пережили зиму, ми закупили лише 2 мільярди. Закупили їх по ціні останній купівлі нижче 300 доларів. І врешті-решт призвели до цього, що Російська Федерація вимушена була зробити зараз заявку на збільшення на 68% обсягу прокачки, що обвалила ринок газу. І сьогодні ми будемо купувати газ по 245. По реверсу. І врешті-решт, ми вивели. механизмы политического, энергетического тиску на Украину и полностью э, диверсифицировали энергопостачание. Мы про это мріяли и говорили 23 роки. Мы, моя команда, наша команда, это сделала. Итак, команда президента утверждает, что его команда уже достигла определенных успехов, больших успехов, как говорит президент. А вот э, как считает, согласен ли с президентом Сергей Диченко, мы узнаем прямо сейчас. Ну, президент коснулся только газовых вопросов. У нас была очень напряженная ситуация этой зимой и с электроэнергетикой. Причем там ситуация была посложнее даже, чем на газовом рынке. Но ну, давайте будем опираться на то, что он сказал. Ну, темы газа. Uh -huh. Ну, тут наложилось несколько факторов, которые позволили действительно очень успешно пройти отопительный сезон с точки зрения газа. Ну, первое – аномально теплая зима. Это, конечно, большой плюс. Украинская православная церковь, надо отдать ей должное, помогла. И, наверное, другие тоже поработали. Значит, ну это, конечно, понятная шутка, но, так сказать, Бог помог. То есть зима была очень теплая, и не только у нас, и в Европе, поэтому в Европе не было очень дорогого газа, характерного для периодов на спотовых рынках, для периодов с очень холодной погодой. А, а, а газ он а, дороже становится, да, зимой? Естественно. Он, он перехлестывает вот в Европе, когда минус 20, газ начинает перехлестывать 800-900 долларов. Это вот такие, вот, ц... да, да, вот такие вот коротенькие, да, Да, вот такие вот коротенькие периоды, тогда он резко перехлестывает даже цены по долгосрочным контрактам. Угу. Вот. Ну, в этом году таких периодов практически не было, я говорю. То есть, угу. и с одной стороны, было, были очень низкие цены э, на спотовых рынках с этой точки зрения ну, на европейских рынках и с другой стороны осталось много газов в хранилищах что тоже что тоже сказывается на так сказать объемах поставок и так далее mm -hmm. то есть это фактор который нам очень помог э, при этом следует отдать должное на нефтегаз очень грамотно были вы выбраны периоды закупки то есть э, использовались очевидно метеорологические данные и э, поскольку падала цена на нефть, и каждый квартал становилось все дешевле и дешевле закупочная цена, то нефтегаз выдержал вот эти периоды, э, так сказать, и брал минимально необходимые объемы. Uh -huh. То есть э, то это, это надо отдать должное, это очень технически грамотно было, комбинация отбора с хранилищ то есть там надо было не ошибиться, все-таки в хранилищах должен быть активный газ, который ну, где-то в районе 4 миллиардов кубов, который позволит функционировать, поддерживать mm -hmm. функционирование хранилищ, естественно, что меньше нельзя допускать. То есть был бы комбинировался отбор с хранилищ с поставками, закуп, до закупками. Ну, короче говоря, тут следует отдать должное, так сказать, на нефтегаз. Третий фактор, это, ну, скажем, который облегчил газовикам жизнь, ну, скажем, его нельзя назвать положительным, это резкий обвал потребления в связи с падением эко экономики. Вот, да. я, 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 по вашим оценкам, да, ну вот это как бы это показатель, да, на самом деле, по потреблению электроэнергии, по потреблению газа, можно даже не, несмотря на любые другие данные Госкомстата, можно сразу сказать, да, вот падение производства есть, ну потому что без еще этого какое, не бывает производства. И еще и какое да? падение производства, то есть вот этот фактор, который очень очень серьезно сказался на сокращении потребления газа. А если мы сейчас говорим, насколько сказался? Потому что президент, опять-таки, в своем интервью говорил о том, что 25 процентов промышленного, ну практически 25 процентов промышленного производства Украины сейчас вот потеряла. да, То есть это не работает. Сократилась, сократилась экономика Украины вот на эти 25 процентов. А насколько сократилось потребление? Это газа? По производству. По, по, да извините, ВВП, ВВП на меньшую. Ну да. Значит, у нас сократилось потребление газа значит, по сравнению с 2013 годом на 10 миллиардов кубических метров. То есть, если мы на, на 8. То есть если мы где-то в районе 51 потребили в 2013, то в этом году мы потребили где-то 42. Ну, 8-9 uh -huh. миллиардов кубов мы сокращили, сократили потребление газа. Значит, думаю, что из них где-то ну, 7, 7, 7, 7 миллиардов это, наверное, промышленность. Сокращение за счет промышленности. За счет промышленности, значит... Там, да, производители тепла подсократили миллиард или два, я так угу. по моим прикидкам. Это теплокоммунэнерго, -тепло за счет того, что угу. уменьшилась потребность э, в тепле, ну, за счет теплой зимы. А остальное – это э, металлургии, которые часто стояли, и химики – это основные потребители. Сергей, ну я так понимаю, что вот это, такому сокращению как бы радоваться не особо-то стоит, да? Потому, потому что все-таки это как э, сказать «извините, да, мы не будем» например, да, мы будем экономить, выключить свет а, и отрубить все станки, например, да? Да, это не та экономия, конечно, которую следует приветствовать. И более того, значит, было бы хорошо, если бы это потребление быстро восстановилось. То есть, все-таки, там часть промышленности, вот там давал президент цифры: что часть промышленных там, по-моему, 10% из этих 25% это или 12% это предприятия, которые разрушены в зоне. АТО, угу. А остальные просто стояли в силу разных причин, обесточенные. Значит, там, ну, нет оборотных средств. Да, нет оборотных дальше, средств да? и прочее, uh -huh. прочее. Это как раз то, что можно быстро восстановить. Uh -huh. ну, там, правда, непонятно, что делать с промышленностью в зоне, АТО, насколько вообще удастся быстро восстановить контроль. И, ну, и принятно, даже. Перспективы да? очень туманные. А вот то, что на нашей территории, значит, ну, в принципе, можно восстановить. И э, это приведет к увеличению потребления газа. И это будет вопрос, как, что делать с этим следующим uh -huh. годом. Сергей, с одной стороны, смотрите, я, я понимаю, <как> что президент говорит, и э, я разделяю его оптимист о том, что там теперь 240, мы будем теперь покупать по 245 долларов. Ну, украинское государство опять-таки, да, будет покупать по 245 долларов. Но дело в том, что 245 долларов это все равно больше даже, чем 450 по курсу 1 к 8. И тут возникает большая проблема. Подъемная ли даже цена в 245 долларов плюс все накрутки, да, для украинского потребителя по сравнению с ценой, ну, вот которая была, но курс, когда был 1 к 8. Смотрите... Это вот, то, о чем я говорил, металлурги и химики – это экспортоориентированные отрасли. Вот там ага. надо в долларах себестоимость считать. А, для них это хорошо, это им улучшит а, конкурентоспособность их продукции. У металлургов 9% себестоимости газ, у химиков от 40% до 70%. И это ну, химики, да, минудобрения подражают для uh -huh. наших однозначно сейчас. Даже для сельхозпроизводителей, Для сельхозпроизводителей, да? сейчас посевная компания, к сожалению, для них подражает и э, горючие смазочные материалы, uh -huh. и, несмотря на общий тренд мировой в гривнах, и, так сказать, э, топливо и э, химудобрения. А э, вот э, металлургии и химики, они в долларах, значит, высчитывать надо, потому что у них продукция экспортируется, тоже в долларах продается. Я думаю, что для них благотворно скажется вот это вот падение. Mm -hmm. Хорошо, смотрите, значит, э, теоретически мы можем уже говорить о какой-то энергетической независимости от России. Да? По данным Госстата, Украина в 2014 году импортировала из России и Европы 19 миллиардов там, с половиной. Э, Миллиардов все-таки, да, 19 миллиардов кубических метров газа на 5 миллиардов 694 миллиона долларов. Львиную долю газа Украины импортировалась все-таки из России. Это 14 миллиардов. Из Европы 5 миллиардов. В январе в Давосе глава нефтогаза Андрей Коболев заявил агентству Bloomberg, что в 2015 году Украина может получить от Европы более 12 миллиардов кубометров газа, что составит 60% от необходимого импорта. Да, на ваш взгляд, это реалистичный план? Конечно. Вот в тех объемах, что сейчас. Дело в том, что мы массово начали реверс где-то в летом. Ну, в, в, в августе. То есть если мы круглый год будем импортировать в тех суточных объемах, которые настроены сейчас, как раз вот ту цифру, которую назвал Коболев, мы и получим. Но повторюсь, опять же, это там он назвал цифры с расчетом, вот, в проценты с расчетом, что мы потребим в следующем году, в этом году столько, сколько в 2014. А такого может и не быть. А но может быть больше. А, да, может быть и более холодная зима, может быть восстановится часть производства. То есть угу. так, если активно не заниматься газозамещением и энергоэффективностью, то мы можем получить рост где-то от 4 до 5 миллиардов кубов. К этому надо быть готовым. И это, это у европейские вот эти реверсные поставки, они просто физически не могут их перекрыть. Да? Они вот, и так... Куболев говорит про 12 миллиардов. Это максимально, что можно вот из этого европейского рынка? Без большого реверса, да. Uh -huh. Для большого реверса необходимо будет использовать часть существующей газотранспортной системы Словакии на реверс, хотя бы одну, одну ниточку на реверс. Там проблема в чем, что она физически не заполнена сейчас. Ну упал резко uh -huh. транзит через Украину, но контракт составлен таким образом транзитный со слова со, у со словаками что они бронируют mm -hmm. всю, всю, все сечение. Но это противоречит третьему энергетическому пакету. Если нам удастся сломить эту ситуацию и использовать хотя бы одну ветку, э, так сказать, в сечении словацкого газа, то мы можем резко увеличить э, реверс. Ну, реверс. Хорошо. По, по разным расчетам до 30 миллиардов кубов. Тогда мы можем вообще обойтись без. Без России. Без России. Да. А хорошо, а Россия может обойтись сейчас без Украины в поставках своего газа? Транзита? В... Нет. Да. Нет. Не может? Не может. Не может. Хорошо, скажите мне, пожалуйста, тогда вот смотрите, господин э, Миллер 1 апреля там, э, он говорил, что э, заканчивается срок действия вот этой скидки на газ российский для Украины, и они собираются пересматривать эту цену. Да? Какой может быть цена российского газа? Или вообще, знаете, в Украине может быть уже и будет неинтересна эта цена? Ну, в принципе, если брать по контракту... По моим прикидкам, это где-то 360-370, если без скидки. Uh -huh. Вот просто базовая цена, которая по контракту. Значит, ну понятно, что никто по такой цене брать не будет. Uh -huh. Значит, очевидно, что нам предложат опять же ту же самую 100-долларовую скидку, и где-то получим предложение на 270. Uh -huh. а, и, по, и, то есть, что получается? Вот мы с, по реверсу берем однозначно процентов на 15 все время дешевле, чем россияне нам предлагают со скидкой 100, 100 долларов. А почему так получается, что по реверсу тот же самый фактически российский газ получается для Украины дешевле, чем напрямую из России? Это называется братская цена. Это вот такой хороший а, контракт. Это, это как для своих, знаете. То есть получается, Побудем что Будем европейцы... По да, да, европейцы... Это ж, вот это мне всегда нравится, когда говорят, вот это, вот это рыночная цена сейчас для Украины. Рыночная. А, а в Европе тогда какая? Получается, что они с, значит, с затратами на транспортировку через территорию Украины, еще частично по своей территории, и нам еще могут на 15% этот же газ предложить. Это же цирк. То есть это какая-то рыночная цена. Это мы вот такой хороший контракт заключили в 2009 году. Скажите, пожалуйста, тогда вот эти 245 долларов, про которые говорит президент, цена э, реверсного газа из России, там есть какая-то составляющая, может быть, не российского газа, может быть, там какой-то заводят там Север газ из Северного моря, да, и поэтому он значительно дешевле, чем российский газ. Есть такой момент, цена. есть такой момент. Это э, значит, опять же, то, что россияне говорят, что это перепродают из газ, ничего подобного. Когда газ пересек границу, он попадает в корзину. Ну, угу. Компании поставщика. И она уже исходя из этой корзины. Другой вопрос: что, конечно, демпинговать и продавать там дешевле себестоимости смысла нет. То есть, там какая-то усредненная цена, очевидно, там тоже за счет этого чуть дешевле. Но у нас был период, мы вообще законтрактовали напрямую норвежский газ. Там еще дешевле было, существенно. Вот через словацкое угу. направление мы один период получали угу. норвежский то, газ. То есть, это там не, не только российский газ, вот так да, верно. Да. А, Сергей, смотрите, такой вопрос еще значит сейчас фактически все производители нефти они когда пост производят, производят, добывают эту нефть и поставляют. Да, цена стала там не 110, как она была там чуть меньше, чуть, чуть меньше, да, чем год назад, да, а уже стала там 60 приблизительно. А на а, российские эти сорта нефти, которые добываются в России, mm -hmm. там и 55, и 50 даже возможно. 66, сейчас 58. 58. 58, это сегодня, на сегодня. Юралс это, да, или, на, или на бренд. бренд. На бренд, бренд, да? на значит, бренд 58 сегодня. А российские, значит, еще дешевле. Еще кажется. дешевле, да. Вот, такой вопрос, смотрите, с газом приблизительно такая же ситуация сейчас происходит. Тоже переизбыток газа. <связывающие> Нет. Понимаете, газа нету сейчас переизбытка на угу. европейских рынках. Но, значит... Я, извините, я почему задаю такой вопрос? Значит, на прошлой неделе «Газпром» заявил, что отменяет лимиты на поставку газа в Европу. Да? И это говорят, вот ваши коллеги говорят, что это привело к резкому валу цен на газовых значит, хабах в районе 240 долларов США за тысячу кубометров. Это на спотовых рынках. Но тут, тут вопрос в чем, что э, у, зимой у «Газпрома» были проблемы с объемами добычи. То есть лимиты были связаны с тем, что у «Газпрома» были проблемы с обеспечением контрактных объемов. Тут в этом смысле «Газпрому» тоже повезло, что была э, такая зима. А, а, что значит проблемы с добычей? Ну вот она же как бы пробурили, ну газ и добывают, добывается, добывается, выходит или выходит, нет? Я как-то понимаю. У них, у них на континенте, ну опять же, эта информация, скажем, не сильно афишируется, ну вот исходя из разговора в экспертном сообществе. У, них та же, у нас, кстати, та же проблема, что у них. У них основная добыча идет со скважин на континенте. Ну это Восточная Сибирь, так. а это скважины 70-х годов освоения и у нас, кстати, вот э, в Полтавской области, основ... Полтавская и, и угу. Харьковская область основные, э, значит, поля и скважины это скважины вот этого периода начинается износ они они уже э, по украински выснажены где-то угу. проценты истощены да истощены на 60-80 процентов начинается серьезное падение добычи и оно не значит вот последние десятилетия те приросты, которые получали и Газпром, и на Украине они не компенсируют это падение очевидно опять угу. Опять же, эта информация неофициальная, это в экспертном сообществе, что у «Газпрома» могут начаться сейчас серьезные проблемы, если будет хотя бы не падать объемы потребления российского газа угу. с, вот, с обеспечением контрактных обязательств. А, хорошо, тогда получается, смотрите, то есть, уменьш... то есть не такая, не точно такая же ситуация, как с нефтяным рынком, но корреляция Нет. есть все-таки, да? Там... А, цены, конечно, в долгосрочных контрактах там цены, цены ж привязаны, там причем прямая пропорция. Чем дешевле нефть, тем дешевле, тем дешевле газ. Совершенно верно. То есть э, на спотовых рынках там все-таки валютильность есть, то есть гуляет, зависит по сезонам и так далее. Uh -huh. Но э, в корзине же находятся и большие объемы э, по долгосрочным контрактам. Uh -huh. Хорошо. Смотрите, Сергей, да, вот 240 долларов там, вы говорите, на этом на спотовом таком кратко-срочном ну, рынке, 245 говорит президент, там Россия, вы полагаете, будет предлагать по 260-270 по 270 долларов. А по какой цене, на ваш взгляд, украинский потребитель будет получать этот подешевевший газ? В общем, мы почувствуем поди удешевление газа? Мы почувствуем удорожание. А... Из-за курса. А вот тут из-за курса почувствуем удорожание. Из-за курса и из-за того, что будут выравнивать цены для разных категорий потребителей. Вы знаете, мне очень понравилась фраза о том, что на самом деле в Украине происходит не удорожание газа, да, а просто-напросто снятие а, дотации на этот газ. Да, и, и поэтому не, не стоит говорить о том, что газ подорожал. Да. Мы просто стали о, платить реальную цену. Разбер... А, или это произойдет в Шенгебре. Давайте разберемся. Значит, датировался газ, который получали предприятия Тепкало, это единственный газ, который датировался, причем дважды. Так. Значит, они, они получали на 25% его дешевле, Инак получал прямую дотацию с, бю с бюджета на этот газ, плюс еще датировалась цена на тепло. А, и она датировалась с государственного бюджета через местный. Вот когда, если эти дотации снять, тепло должно подорожать ну, процентов на 100%. Ну, это ну, два сейчас, раза, да, грубо с, говоря? Да, да. Ну, сейчас задекларировали на 40%, но, так. в принципе, чтобы покрыть вот это все где-то процентов на 70, а то и 100, надо, надо увеличить стоимость тепла. Газ для населения не датировался. То есть вот даже когда... Подождите, но там же тысяча кубометров. Получалось так. Вот я, насколько помню, там у людей, у которых частные дома, они отапливают его газом. И там получалась цена газа, сколько-то там, гривна 10 за, за тысячу кубов, да? Или... Меньше. Меньше Меньше, даже, да? конечно. Нет, там э, первая, потом вторая. Совершенно верно. Нет, да, ну они перебирали. Это... Ну да. у нас в среднем люди платили 400-600 гривен. Это обычный сельский дом, вот там, где котлы, где-то платили 400-600 гривен. скажите мне, как же вот цена 245 долларов по нынешнему курсу, даже ну пусть 200 долларов по нынешнему курсу, это где-то 5000 гривен получается, 1000 кубов. А люди у нас платят там, знаете, по... Значит, люди вот этот газ покупали по ценам для населения. Вот я же ему объясняю. Так хорошо, а цены для населения, они разве не датировались? Нет. Нет. А цены откуда же откуда же брала? Дешевый газ цена. собственной добычи. Значит, у нас добывался газ, ну, я, давайте я буду называть цифры, чтобы не так. замучиваться вот с этими курс курсами, я вам назову при 1 к 8. Ценовой паритет. Значит, добывал, себестоимость где-то 30-35 долларов. У них выкупала НАК нефтегаз по 50 долларов и населению продавала по 90. Вот вам вся ценовая Петрушка. А при этом для промышленности газ шел вот по 400 российские покупали угу. и где-то по 500, по 600, по 700 продавали. Да, но сейчас получается, что газ все равно даже вот при, при, при такой цене там собственно, собственной добычи, если это там 30 долларов, там 50 долларов, да, то он получается для населения все равно тогда будет дешевле продаваться. Да, сейчас цены все равно не выровняют. Uh -huh. Все равно не выровняют, но существенно скоррелируют. Uh -huh. То есть цены будут... То фактически, «Нафтогаз» э, продает населению газ в себе в убыток. То есть, вы поняли, для населения просто газ был дешевый, да. потому что населению продается газ собственной добычи, uh -huh. а он дешевый. А, ну, uh -huh. это, это, кстати, в России тоже себестоимость такая, как я назвал. Представляете, по 35 добыть и по 400 продать. Какая там рентабельность? Х Хорошая рентабельность. Хорошо. Знаете, что еще хотелось бы поговорить? Вот о чем. А, значит, Украина в январе-феврале фев мне такую объективочку предоставили. Импортировала из Европы Российской Федерации 4 миллиарда кубометров газа. Да, а это всего на, на 3 десятых процента меньше, чем в январе-феврале прошлого 2014 года. Поговорили о том, что промышленность там не работает, ну это определенная доля а не не топят, да там зима у нас теплая, а падение импорта не не ну в общем мы не, не замечаем. Закачали что меньше. Там... Закачали меньше. В тех годах больше брали, с хранилищ в этот период. То есть фактически сейчас просто пользуются ресурсами, которые были закачаны раньше. Да, не, не, наоборот, вот тогда пользовались ресурсами, которые были закачаны раньше. А сейчас вынуждены были увеличить поставку с колес, ну, с трубы. Uh -huh. Потому что в хранилищах в этом году ну, до, до, довольно мало было. Поэтому, вроде как, упало сейчас uh -huh. потребление, но покупали столько же, сколько и в прошлом году. Потому что в, в прошлом году больше э, ну, было больше потребление в целом, но и в хранилищах было больше. больше. Оттуда просто uh -huh. больше поднимали. Сергей, yeah. okay, скажите, пожалуйста, да, вот а, а, еще два таких момента мне очень важно с вами а, обсудить: поставки российского газа сейчас, вот на, на ту территорию Донбасса, которую не контролирует Украина. Физически возможно. Осуществлять российские поставки российского газа на эту территорию в обход Украины. Можно. Вроде. вроде. Матя, еще год назад я вам сказал нельзя, потому что там были законсервированные ветки. Вот. Сейчас, ну так по опять же, по информации в экспертном сообществе: практически целый год российская страна занималась созданием такой возможности. Ну, насколько я понимаю, она уже mm -hmm. есть. Ну, но электроэнергия... опять же, это, это по непроверенной информации, я официальной информации ну. не видел, что вот есть такая возможность, и но э, в экспертном сообществе есть мнение, что это реальная возможность вот, со с стороны э... России. То есть с электроэнергией там проще немного, да? Там, какие... ну, там, там прямо туда заходит ветка, а -а -а -а. Ага. Мы, мы, мы покупаем через эту зону электроэнергию даже так, да, да? А, а по каким счетчикам вот как это определяется, то есть где мы можем увидеть сколько Украина купила? Это энергосистема, она единая. Там э, дело в том, что все все равно все эти э, счетчики, они, ну на, э, значит, э, подстанциях все равно они в Украине расходятся, поэтому <с trov Ki -�o> это. Это единая энергосистема, оно все, все, все руководится из диспетчерской «Укрэнерго». Хорошо, тогда и, еще дальнейшее, да, то есть это понятно, значит, там и газ, и электричество могут поставлять на, напрямую из Российской Федерации, Тогда тогда возникает следующий вопрос: уголь, который там добывался, да, который составлял, был достаточно большой составляющей в производстве тех же самой, самой электроэнергии здесь у нас на территории Украины. А на ваш взгляд, какой будет, как будут развиваться события? То есть, будет ли наше правительство, например, опять-таки искать поставки угля, да, или будет переориентировать? Это, я так понимаю, это уже надо делать сейчас, чтобы выйти на осень, да, и с новыми горелками там, не знаю, под польский бурый уголь там, под украинский бурый уголь или еще что-то. Да или какой-то, возможно, еще третий вариант, о котором я не знаю, вы сейчас его расскажете. Ничего, вам не расскажу, потому что вариантов на самом деле не так много. К сожалению, импортный угу. уголь резко вздорожал из-за из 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 того, импортный уголь очень угу. резко вздорожал из-за курса, из-за обвала курса. По сравнению с нашим, угу. значит, поэтому, конечно, будет очень сильно зависеть от стабилизации ситуации в зоне АТО и продвижения в сторону политического решения, то есть возможности проведения там выборов, угу. получения каких-то легитимных органов местной власти, с которыми уже могли бы официально контакты начаться у значит, центральной власти Украины. Вот тут вопрос, когда это произойдет. И тогда я бы вам ответил, что можно делать с тем углем. А так, это, понимаете, это... Не, будет. а вот если сейчас вот такая ситуация, как есть, как она сейчас, да, то есть практически там ограничены до минимума экономические контакты, да, или они очень сложные, тогда что надо делать? На импортный уголь ориентироваться. И другого выхода нет и пар... Хорошо, смотрите а, тогда а, это и сокращать сокращать смотрите есть такая штука есть технологии которые позволяют э, с газовых углей производить синтез-газ и вот таким образом, значит, водоугольную смесь, которую можно использовать вместо угля. А мне какую-то высшую математику сейчас говорите? О, господи, уголь, уголь э, дробят и так. смешивают до суспензии и э, очень мелко до коллоидного состояния и, и смешивают с водой. Получается смесь по характеристикам как, э, значит, топочный мазут. Угу. То есть. Он и намного качественнее грит. На, и... на основе воды. На основе Фантастика просто. Да, на основе воды. Кстати, которая у нас сейчас появилась. Излишки из-за того, что в Крыму брать не хотят наш. Вот. Вот. Да. Поэтому поэтому э, есть есть э, кредит под это дело китайский на 3 миллиарда. Мы было как раз на Северо-Донецкой ТЭС должен угу. быть экспериментальный проект по водогазной смеси. То есть в, э, на три четверти ожидалось удешевление э, значит угу. э, себестоимости электроэнергии и тепла, э, значит именно за счет использования водогазной смеси. Ну можно вот такими проектами. И, и, и там уголь уже не обязательно, это должны быть эти антрациты? Которые... Нет, вот там как раз на газовых, углях газовой группы. И производят и синтез газ, и водоугольную смесь на угля газовой группы. Это как раз то, что у нас есть. Но как бы говорится, ваши слова, да, не в уши, хотя бы по крайней мере, нашему премьер-министру и всем остальным. Я не знаю. Но будем надеяться, что нас услышат. Спасибо. Сергей Личенко, глава бюро комплексного анализа и прогноза, был гостем нашей студии. Сегодня мы говорим, говорили о том, как мы будем жить без российского газа. Я надеюсь, что будем жить хорошо. Оставайтесь с нами на канале Черноморской телерадиокомпании.